Нам, пострадавшим от воды, нужна поддержка. Нужны финансовые ресурсы для восстановления. Об этом мы просим. Просим. Всегда оставляйте людям выбор. Ну, выбор есть. Дон да. или... и или? Молодец. Поэтому, когда мы говорим о том, что мы освобождаем не только территории, но и людей, нам еще предстоит поработать. Вже понад місяць, як на Росії, діє спеціальна водна операція. І поки одні починають вже відкачувати воду, інші тільки починають відчувати на собі всю силу стихії. Рівень води в річці Ішим у тюменському селі Вікулово лише за 6 годин піднявся на 29 см, сантиметрів до 1005 см, сантиметрів, подолавши критичну позначку. Про це повідомила влада регіону. Ишим ведет себя непредсказуемо. И сегодня наутро вновь мы отмечаем небольшой рост. А, уровень отметки на 10 часов 12 метров 22 сантиметра. Это на 74 сантиметра выше максимума 2017 года. И тільки послухайте, ось це скиглення. Жителька села в Оренбургской области ниє и просить не добивать их в спину. Нам пострадавшим от воды нужна поддержка. Нужны финансовые ресурсы для восстановления. Об этом мы просим. Просим. На законодательном уровне поддержать, а не набивать спину. Условно тебя. Факт трагедии федерального значения на лицо. Страх. Уныние. Обреченность души. Пересмотрите, пожалуйста, законодательство по данному вопросу. Отмените пункт о долях другой недвижимости. Пусть у нас будет дом. Семья. Прости русські ценності. Людям нужна віра в будущее, в власть в душ жива Росія. Людям нужна помість часка нікада. Ну, для кращого ефекту треба було стати перед царем на коліна, бо так жодне ваше прохання не пройде кастинг і не потрапить до Кремля. І тут здається, ще й Іркутську терміново потрібна водичка. І побільше, адже місто накрила пилова буря. За вікнами росіян літали пакети і зірвані сушарок, постільні білизни. Ой-ой-ой, нічого не вітать. Мене з регіону оголосила штурмове попередження. Сильні пориви вітру також спричинили ще й пожежі. Тим часом російська пропаганда продовжує змагатися в своїй цинічності. Ось пропагандистка Вітязєва, зокрема, відкрито визнала, що Росія веде загарбницьку війну, пріоритет якої нові території, тобто захист Донбасу чи рускоязичного населення. Це просто все казочки, не більше. Що ж касається тих е, жителів України, які продовжують… нас ждать. Им за это низкий поклон и бесконечная благодарность. За это действительно спасибо. Но таких людей просто тоже не нужно обольщаться. Их не так, чтобы очень много. Поэтому, когда мы говорим о том, что мы освобождаем не только территории, но и людей, нам еще предстоит поработать над этим вопросом. Потому что за пять минут вот все то, что у людей в головах не только за эти 10 лет накопилось, но и было до этого. Просто так не выветрить. Поэтому работа нам всем предстоит напряженная, но при этом, я напоминаю, в первую очередь мы должны знать и помнить, что в приоритете у нас наша безопасность, наши интересы. И в первую очередь хорошо должно быть нам. А щодо того, що в Україні ну просто на пальцях рук можна порахувати тих, хто чекає на прихід руского міра, то це пропагандистка, не дивлячись на все, підмітила правильно, адже жодних ілюзій в українців вже просто не залишилося. Тим часом інший пропагандист Соловйов бредять у своїй студії, ну в принципі робить те, що і завжди. Років сім, за які збиралася Росія випередити Сполучені Штати Америки, вже просто давно минули. Але Соловйов у своїх фантазіях збирається рибачить там, надіюсь, виявить, факіл Статуї Свободи. Господь Бог в лице Америки, а не судьби определять. Ви думайте, що з вами произойдет. Ви думаєте, чим ви закінчите? Ну, чим закінчите? що ви, Ігор, будете. В лодке рыбачить в проливе имени товарища Сталина. Ну, если Родина прикажет. И говорит, Ой, да, что да, это там цепляется? Же это же факел, статуи свободы да, мешает. Ну да. вот, если Родина прикажет, и там будем рыбачить. Я очень надеюсь, что так сказать, до этого, ну, образно, опять-таки, до этого. Я не думаю, что мы дойдем до пролива товарища Сталина, но по Европе мы прогуляемся от Вольного. В этом у меня уже сомнений, никаких нет. Вы всегда сказал... оставляйте людям выбор. Ну, выбор есть. Посейдон меня... да. или, или Сармат. Молодец. Выбор. Мы же с вами уже это обсуждали. Мы демократы. Ми всегда мы ми... надо... всегда даем людям Владимир выбор. Владимир всегда надо контролить. Вот. Вначале а Посейдон, а потом Сармат. <реш> Я да, сегодня обтел Удинов, сделал заявление такое. Давайте одразу, як то кажуть, на березі з'ясуємо. Америку теж вигадав Ленін. А іноді на Гебельс тебе, до речі, звучать дуже переконливі прогнози. Они заинтересованы в том, чтобы нас остановить, а еще лучше отбросить назад. И к этому принимают все силы. Этот пакет помощи достаточно серьезный. Кто-то говорит, а 30 миллиардов останется на, значит, на американских складах, это просто повесить на Украину. Нет. Байден передавал более 50 раз так называемая программа PDA, президентские прямые распоряжения. Он просто с любого склада армии США, европейского, азиатского, какого угодно, снимает, отправляет любые вооружения. Нет нижней планки, которым говорит, господин президент, ракет должно быть 100 тысяч, меньше опускаться нельзя. Он принимает решение. И по этой же программе он Атакамса отправлял, и по этой же программе он может отправлять в том числе более смертоносные ракеты. Мы всегда говорим, что там, а вот на немцев на нагибают, по-другому вот никак не назовешь. Шольц пока сопротивляется по Таурсу. А передовая ракета американская называется «Джасом». Я напомню, что у них есть тройка специальная. Три разнотипные ракеты, задача которых – прорывать наше ПВО и со стороны Украины долетать до Москвы. Это ракета «Харм», которая как приманка, э, вернее, противорадарная, которая бьет по радарам. Это ракета «Малт», отвлекающая, которая должна закрывать, условно, как летящий рэп. И потом ракеты прорыва «Джасом» летящие на тысячу километров. Передадут они их или нет, мы не знаем. Мы видим, что сейчас готовится комплексы F-16 в большом количестве, уже сказали. Румыния... Тим часом у росіян вирішили запитати, де ж найкраще жити та відпочивати. Багато хто почав на камеру нахвалювати свою Росію, аргументуючи це фразою Где раділся, там і пригодился». Однак з'ясувалося, що більшість просто ніколи не були за кордоном. Або якщо були, то тільки у країнах ближнього зарубіжжя були ті, хто зізнався, що не мандрують, бо денег нет. нітіні нужны. в планах. Що пока кар'єра? Вот 84 года не был. Средств не было. Пытался попасть в Югославию. Наша жена э, попала. Нет. Но ну, как коту уменьшили. И все. Я родился здесь. Проработал 50 лет на Украине. Шахсор. Поселяли я время войны. В детдоме тысяч пчел. Опять война началась. Все, бросаем. Уехали, вернулись на родину. Вот хорошо, что помог президент, попали в дом ветеранов, живем с супругой. Нет, не бывало. Только в Эстонии, в Таллине, до того, как война началась. В Казахстане был довольно неплохо. Кухня, традиции интересные у них, ну и виды только в Беларуси, наверное. По-моему, я в Витебске бывал, там проездом, местность красивая. Я служу, не выездная. По стране езжу. На Кавказе нравится. Красиво там. Люди гостеприимные. Ну, Ялта, наверное. Ну, до того, как она еще была в России. Крым, ну, лет 10 назад. Там есть море, солнце. Там повсюду растут грецкие орехи. Я была всего один раз за границей в ГДР в 1984 году. Ну, мне очень понравилось, но, если честно, я больше люблю Россию. Я очень скучала. Мы были там две недели с поездом дружбы. Я родился за границей. Я итальянец как он называется, остров, я забыл, Кипр. Был на Кипре, самое яркое впечатление – это северная сторона Кипра, которую захватили турки. А вообще не люблю уезжать из дома. Дело не в патриотизме, просто не люблю отдыхать где-то, не понимаю, как это отдыхать. Блин, ну много где бывал, плюс-минус там ближнее зарубежье, да, там Белоруссия. Вот, в прошлом это был в Египте. Блин, да клево, путешествие – это всегда круто. По месту службы мужа и за границей была не одна. Аравийский полуостров, яркие впечатления, яркие. Всем рекомендую пользоваться, если есть возможность куда-то выезжать. Интересный будет каждого народности посмотреть. Какие-то фрукты, цветы, меня больше это прельщали рынки, на которых опять же что-то этническое такое. Очень, очень было интересно. Есть ли места, где еще хотелось бы побывать? Я в Америке не был. Теплые в какие-нибудь, типа Таиланда какого-нибудь. У меня там дядя живет как раз. Больше хочется лета, потому что оно, как правило, быстро проходит. И хочется побольше тепла. Фруктов. На Байкале. Посмотреть красоты. России в целом. Больше, наверное, что-то с природой связано, какие-нибудь минеральные воды, горы Кавказа, что-нибудь такое красивое, впечатляющее. Наверное, Лондон. У нас там есть еще Всякие леса, горы. Не знаю, просто прогуляться вот так. В Египте побывать. Сфинксы. Вот это все вот такое пирамиды посмотреть. Штаты в Майами. Там просто очень красиво. Дома, рядом пляж. Насчет стран не знаю, но вот планирую на Сахалин съездить. Хочется посмотреть вот пейзажи Сахалина. К радости моей я теперь имею возможность побывать вот в тех местах, в которые находятся на нашей российской территории И очень хотелось бы именно свои вот родные места посмотреть да не знаю весь мир посмотреть даже там типа мы говорим не о континентах а даже о России куча разных мест интересных куда я еще не ездил вот не был в Сочи не был в Дагестане в Калининграде я всегда мечтала в Индии побывать Хотя эта страна такая немножко, она своеобразная, но просто чисто интересно. Индия, может быть, Вьетнам. Чисто по культуре интересно, необычно. Потому что Европа, да, она интересна, но это... В Калининград съездишь, тоже Европу посмотришь. В Европу хотел бы съездить. Наверное, в Германию. Интересно, как соседи живут. Внушок старший, тоже, значит, в Германии уже пять лет. В Берлине. Работает, потому что там и жилье дали, и все нормально, хорошо. На старости лет, конечно, хотелось бы. Вот, чем отличается их жизнь от нашей? Потому что информация-то, знаете, чему-то можно верить, чего-то нет. А где людям лучше всего живется? Ну, я уже пенсионерка, как сказал гарант Конституции, серебряного века уже женщина. Где родился, там и пригодился. Где родился, там и пригодился, наверное. Я привык, например, вот к культуре, которая нас вот воспитала, например, Россия там. Ну, нам было бы непривычно, например, жить там, может быть, в Китае там. Наверное, за границей, у моря, где тепло. Зимовку уезжать туда и вообще остаться там. Наверное, в России. Безопасно, тепло. Мне кажется, О. в России. Большая страна, есть такие места, есть совершенно противоположные. Вот эта контрастность, соответственно, за счет того, что большая территория. Я провинциалка. И хочу вам сказать, у меня сыну 35 лет, он ездил, значит, пытался в Москве, да, он работал, все, он вернулся. Единственное то, что он работает на той же работе по удаленке. С деньгами везде хорошо жить. Где душа комфортнее, там лучше жить. Можно быть там в своей деревне королем и в городе быть нищим, не знаю, да, там, или где люди живут отлично. Так что все от человека зависит, думаю, а нет места. Друзья, на цьому все. Обов'язково напишіть ваш коментар. Це дуже важливо. Підпишіться на канал і чекайте від мене на наступний випуск.